начнем просто с умопомрачительной операции «Паутина-3». Дальний Восток публикуется впервые. Наслаждайтесь. Короче, прорываемся мы. Вот после бомбежки по Бахмуту. Пытаемся пробраться. Вот все разбомблено. Все развалено, в руинах. Тут фронт проходил. Ничего не осталось. Вот ни одного дома не осталось целого. Вот в таком все виде сейчас. Но сейчас русский мир придет. Порядок наведет, все отстроит. Зацветет, все заколосится теперь. Без нацизма теперь тут все будет хорошо. Но 27-й регион, это что у нас? А, это же Хабаровск. 8000 километров, да? До нацистов. Но вид такой, как будто разбомбили тут все под нулину. А бомбил это все 1,5-метровый геостратег. Так всех забомбил, что теперь эти города не отличишь от фронтовых. Не, все-таки я ошибся, друзья. Это операция не «Паутина-3». Это, скорее всего, операция «Ботокс-25» или «Ботокс-25» ее можно назвать. Итоги правления Путина. 25-летние хабаровчане подводят с итогом: нас разбомбили. Фургала посадили, все дома разбомбили, машины ездят. Знаете, не особые чувства. 44 года назад, у меня папа был военный, я там жил в Хабаровске. Бульвар Амура, до сих пор помню. Школа номер 2. С 2014 года у меня не осталось ни одного друга-одноклассника. До этого мы даже еще писали письма при развале Союза, поддерживали отношения, мечтали друг другу за 9000 километров приехать в гости. Все-таки, знаете, школа. А в 2014 году мне говорят: ты фашист. Ты уехал, наелся апельсинок наколотых, ты фашист. Это большая беда. Ладно, Ботокс-25 так Ботокс-25. Назовите как хотите, потому что вот еще неизвестные ракеты сегодня вот сделали вот такое красивое произведение искусства. Вот знаете, вот такие фотографии, что делают сами россияне, их можно на фотовыставках выставлять, за что им огромное спасибо. Каждая из них может победителем стать, потому что вот такой, смотрите, ну хорошо подобранный ракурс, хорошая цветовая гамма. Вот, особенно когда рядом пишет губернатор, что ничего не происходит, задымления нету, огня нету, какая-то коммерческая инфраструктура, туда упало что-то неизвестное, сейчас они будут разбираться. Очень все приятно, очень душевно. Вкратце пробежимся по Дональду Трампу. Дональд Трамп сегодня написал пост, где-то строчек 70, что Иран попутал берега, вчера обстрелял французское судно. Это он выходит из договоренностей. В общем, ужас, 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 ужас. У меня туда улетает в Пакистан теперь Уитков и зять, и Кушнер. Во вторник будут переговоры. Если они отказываются от этой сделки, то в ближайшие, там, условно говоря, неделю мы сотрем в пыль. Иран, не будет ни одной электростанции, не будет ни одного моста. Это будет их выбор. Мы им предложили супер сделку. Прямо космос. Отказывайтесь, я так понимаю, от ядерного оружия. Мы вам даже каких-то денег разморозим. Дадим вам торговать, будет теперь продавать нефть легально, не хотите, страны не будет. Говорит, эти герои КСИР, которые тут много рассказывают, могут допрыгаться. Посмотрим, что будет, потому что он все равно продолжает удивлять. Кто-то, кстати, вот я стебал, сейчас думаю, а может это такой юмор? Но мы просто не понимаем этого юмора. Вчера весь интернет был забит фотографией, где Дональд Трамп, а перед ним микрофон в такой удивительной позиции находится. И сегодня к нему приходит журналист, и он говорит: посмотрите, оцените, это лучшая фотография моей жизни. И при этом почему-то всегда добавляют: а вы думаете, Байден так бы смог сфотографироваться? Ну, ладно. And it's very cool. Isn't that great? Just went up yesterday. Wow. Think Joe Biden would do this? I don't think so. Do you think he'd think of it? Do you think he knows what it is? А Дональд Трамп шалунишка, еще тот коллекционер картин, да? Ну, тут никуда не денешься. С собой новые технологии, длинные микрофоны. Это ж микрофон к нему протянули на расстояние 2 метра. И кто-то сзади так удачно сфотографировался.
Ладно, прежде чем вы случайно нажмете кнопку подписаться на мой канал, просто знайте, что его лозунг хороших людей больше. Если вы ее нажимаете, мы с вами видимся каждый день. Дальше у нас много заявлений Лукашенко, тем более он там объявил, что он мечтает, чтобы Коля его стал наследником. Но сначала поговорим про Казань. Казань до сих пор не понимает, что происходит. Как до них достучаться, непонятно. Даже вот такие звуковые эффекты, походу, до них не доходит, что происходит. Ребят, вот скажите мне, почему нельзя жить в мирное время? Почему из-за куска земли, из-за каких-то бабок люди просто умирают сейчас, убивают друг друга? Я вот, допустим, сейчас хотел лечь спать. Почему вот сейчас, допустим, вот эта хуйня играет? Когда уже до русских дойдет, что это только благодаря Путину Россия превратилась не в большое Дубай, а в кладбище огромное кооператива озера. И есть предводитель этого всего кладбища, который постоянно говорит: дайте мне больше ямок, дайте мне больше земли, мне мало земли, я хочу русских закапывать, это мое призвание, я ночью спал с Рюриком, он мне приснился, рассказал, копай, и я копаю. Один бурит, другой копает и закапывает своих. Знаете, вчера вся пропаганда Беларуси была забита интервью Лукашенко. Я смотрю, у них везде американец приехал, опять огромный спрос у американца. Американцы уже не могут жить без советов Лукашенко. Думаю, ну в натуре задолбали. То Карлсон и там, я не знаю, то еще какие-то журналисты приезжают. Все прямо летят к Лукашенко, он периодично раз в 3 месяца засвечивается. Включаю какой-то отрывок, у меня отвисает челюсть. Думаю, нифига себе, где вы таких американцев находите? Сидит и говорит: вот сложный у меня вопрос к вам, товарищ президент. У вас, говорят, рейтинг 78%. Люди падают ниц. Каждый день на улицах молятся за ваше здоровье, в церкви все ходят. Это космический рейтинг. Но, говорит, я же понимаю, надо проверить в независимых источниках. И говорит, пошел я в тайную лабораторию, назовем агентство Лондона, говорит, Великобритании. Никто ж мне тут не скажет, что они вас любят. Так вот, они мне по секрету сказали, что ваш рейтинг 70%. Как вы можете с этим жить? Даже эти цифры не расходятся. И Лукашенко взгрустнул и говорит, вы понимаете, очень тяжело это осознавать, такая ноша, вот это 70%. Я бы мечтал, чтобы хоть кто-то в Европе хоть когда-нибудь смог добиться таких цифр. И потом же рассказал, как он тяжело ему, вот он как там синими пальцами вообще не держится, и что выборы все легко проходят. И его главное отличие, надо же как-то подлизать Трампа в это время. И он говорит, бедный Дональд Трамп, бедный. Вот я могу долго править, и я могу сделать что-то со страной. А вот Дональд Трамп, он не может долго править. Он хоп, временщик, раз, и у него перевыборы. Как мне жалко Дональда Трампа. А мог же столько хороших дел сделать. А знаете к чему им? Потому что дальше он рассказывает. Он сейчас у меня идет, я вам даже не буду вставлять. Своими словами гораздо проще и интересней. А дальше он говорит, вот видите, избился. Не похвалишься, никто не похвалит. Напишите комментарий, подпишитесь, поставьте лайк. Дальше ему задают вопрос. А скажите, пожалуйста, каким вы видите будущее Беларуси? Говорит, я ее сохранил, и будущее самое главное. И начинает рассказывать, знаете, как он видит будущее? Ему говорят, когда вы отойдете от власти, как вы видите будущее? Он говорит, Коля, он поступил в лучший китайский университет. Коля, он был лучший в университетах. Коля знает всех в суперобразовании. Не говорит, что он мой наследник, но говорит, будущее вижу, Коля правит этой страной. Вот. Еще удивительный момент. По поводу, забыл сказать, журналиста. У меня вот такие глаза, думаю, нифига себе облизал Луку, 78%, 70%. А потом захожу,
И думаю, вот это концерт. Огромными буквами написано. Несмотря на то, что этот журналист, американец из Russia Today, давным-давно не живет в Америке, интервью прошло без заготовок, без подставок, без репетиций и на самых сложных и тяжелых вопросов. Я думаю, господи, как смешно выглядит. А раздули, к нам приехал американец. В итоге последний ему вопрос, заготовку говорят. Скажите, а не сильно ли вы обижаетесь на вот то, что, обижаете наших за то, что общаетесь с Дональдом Трампом? Он говорит, господа мои, я готов, услышьте меня, я готов на большую сделку с Дональдом Трампом и Соединенными Штатами. Я ничего клянчить не буду, но она мне очень нужна. Я на нее готов. Смотрите внимательно. Только я могу садиться на такие огромные шпагаты. Несмотря на мой возраст, тело мое и мозг не постарел. Я как Ван Дам, качаюсь на шпагате и говорит, вы как журналист Russia Today, предупредите, пожалуйста, и русских, и Китай. Мой шпагат абсолютно ни на кого не влияет. Я никому не мешаю. Это мой шпагат. У нас право выбора. Вы не можете все купить, все, что мы производим. И сами ж бегаете по другим странам, пытаетесь с ними торговать. Так почему ж мы не можем? Я сказал, мы ваши навеки, но на большую сделку с США я очень готов. Не помню, кто у меня дальше с Лукашенко закончили. Подпишитесь, но не имейте совесть. Идем дальше. Так как у вашего Трампа. Ну, кто он такой? Он временщик, у него 4 года. Что он за 4 года сделает? Ничего. Такой голосочек, да? Ничего, ничего не сделает Дональд Трамп. Там, кстати, в конце я вам покажу передачу с ОРТ. Сколько беды уже для всех друзей Путина нанес Дональд Трамп. Кстати, очень интересно смотреть, познавательно. Щелкает, и они это признают, плачут и страдают. Но сначала я хочу все-таки закрепить этим вечером ваше хорошее настроение, показать, как стонет Соловьев. Потому что эти стоны впервые направлены не в сторону Украины, а направлены против своих забанатиков. Когда пауки в банке дерутся, это прекрасно. Сначала он написывает, там же у них вот это, Боня записала видео 26 миллионов, записала второе 20 миллионов. Песков вынужден комментировать. Говорит, да, мы по всем ее пунктам работаем. Нельзя такое говорить. Мы все держим под контролем. Ну, Соловьев, естественно, на баррикады. Где он самый сильный? Своим отрезать голову. Это он всегда. И занимаются с первой минуты. И не этой потрепанной открывать свой грязный рот и засорять пространство. Назовем условно. Это Соловьев в прямом эфире нервничает в среду. В четверг у него следующий прямой эфир. Он почему-то опять нервничает. Теперь Павел Губарев со своей петрушкой превратился в предателя. Предал. Просто посмотрите. Это так... И сейчас я смотрел тут, вынужден по работе, смотрел, как абсолютный предатель, который не справился с вызовами времени, и его обуяло тщеславие, и он дает интервью предателю Дудю, который до этого беседовал с нацистом, убивающим русских людей, которого на самом деле туда надо в мешок и в Россию. И с ним беседует человек, сидящий в России. Надеюсь, он будет сидеть в тюрьме. Ему там место. Ты предатель Родины. И не важно, что ты делал тогда, на рубеже 2014 года. Ты предал всех тех, которые когда-то в тебя поверили. Как он жестикулирует пальчиком. Предатели. Ты еще сказал, что там один криминал. Ты еще, Губарев, сказал, что развалили весь Донбасс, что жить там невозможно. Ты, Губарев, сказал, что это тупиковая война и погибло 1 миллион русских. Ты, Губарев, сказал, что она не имеет смысла, за что мы боремся. Это бред? Ах ты предатель. Ты что, решил рассказать людям правду? Я буду играть на сцене России-1 Берию, а может быть даже товарища Сталина. А тут выходит другой забанатик, Прилепин. Я не знаю, спит он с Озаренком, не спит, это их сугубо личное дело, но они друг друга очень сильно поддерживают, прям молятся на друг друга, свечки за друг друга ставят за здоровье. Он тут какую-то, оказывается, передачу ведет и подводит итоги
коварного Трампа. Вы думаете, дедушка шутит, когда снимается с длинным микрофоном, на что-то намекая, скажем так, на левых и на коммунистов? США одного за другим выбивает коммунистических левых игроков по всему миру, с которыми мы общались в самые сложные моменты СВО, которые помогали нам, которые оправдывали сам факт СВО и выступали против Украины. Венесуэла раздавлена. Временный президент Венесуэлы Делси Родригес подписала закон, разрешающий приватизацию в нефтяном секторе, выполнив ключевое требование Трампа. А там это Родригес демонстрирует ровно то, что ждет Российскую Федерацию. Только кто первый подскочит куда-то и с кем-то договориться. Она пересадила всех родственников Мадуро, всех отстранила от власти, все его главные кошельки, по-моему, 2 арестовала, остальных разогнала, все отобрала, зацементировала власть, договорилась с американцами, выпустила еще там политзаключенных. Говорит, теперь я новый диктатор, только я устраиваю Дональда Трампа. Все хорошо, нефть качается, в бюджет деньги идут, все живут, все работают. С Мадуро и его кланом покончено, теперь новый клан. Бабушки, как там, Родригес. Ладно, ну, Дональд Трамп же наводит порядки, чтобы больше гемора не было и не помогали Путину. Хотя, видите, тут это все-таки можно даже сказать иногда, что Путин, вот сейчас про Кубу пойдет, Путин же финансирует все время Кубу, а Дональд Трамп сейчас оторвет, и Путин не будет больше выкидывать деньги просто так, он же им дает там миллиарды, потом прощает. Зачем ему больницы в России строить, можно же Кубе списать. А сейчас Дональд Трамп наведет и там порядок, Куба начнет жить, торговать, Россия ей не нужна, Путин не сможет выкидывать деньги, тут надо над этим подумать, что хорошо для планеты Земля. Куба тоже, кажется, все. Недавно президент Кубы Мигель Диас-Канель официально подтвердил факт переговоров с США. За несколько часов до этого было объявлено о том, что по соглашению с Ватиканом из кубинских тюрем освободят 51 политзаключенного из числа тех оппозиционеров, что ненавидят Кубу и кубинский социализм. В результате устроенного США топливного эмбарго остров в буквальном смысле погрузился во тьму. Отключение света в отдельных частях Кубы доходит до 18 часов в сутки. Энергосистема в целом находится на грани коллапса. Все происходит по схеме Венесуэлы, разве что Диаса-Канеля, в отличие от Мадуро, не пришлось похищать на вертолете. Стало на 2 мечты меньше. Умерла великая венесуэльская мечта, детище Уго Чавеса, и умерла великая кубинская мечта, детище Че Гевары и Фиделя Кастро.